Алло. Алло, пане Дмитро. ще раз доброго дня, да, все да. правдиві новини, Олександр Ружанський. Да. Я вас не відволікаю. Ні, ні говорите, як раз як раз очень вольно. Добре. Скажіть, ну, будь ласка, я так розумію, що ви є офіційним представником цих кіпських компаній, які зараз подали за ваше участь апеляційну да, правильно. Скажите, будь ласка, у вас есть цей вырок, громадину Нукашкину официальный, чего от и чи нет? Нет, в том-то и дело, понимаете, дело в том, что мы не, ну, я его не получил, пытался несколько раз ознакомиться с материалами дела. Не дали официально его в реестре судебных решений, вот как он должен быть, да, то есть его в этом реестре нет хотя он был, еще еще раз повторяю, что он должен был быть туда внесен уже давным-давно, вот. Поэтому, ну, вот именно по этой причине об этом судебном процессе никто не знал, компании никто не уведомлял, то есть никакие письма не писали, ни в качестве кого не привлекали. Вот. Ну, собственно говоря, по этой причине никто и не знал о существовании этого дела. И, кстати говоря, дело это само, оно никоим образом изначально вообще не связано с вот этими облигациями внутреннего госзайма вообще. Там просто один человек чисто случайно вспомнил о том, что ему вроде бы там известна какая-то там международная схема. Вот. И он как бы об этом рассказал следствию. Вот на основании этого и была применена спецконфискация, хотя я говорю, что э, узнали э, они о ней только из СМИ. Я зрозумів. Я теж зараз э, намагався подивитися э, наявність цього э, рішення, вироку в судовому Его нету. Дело в том, что, понимаете, там два варианта. Бывает. Вот бывает иногда, да. То есть Первый вариант, когда э, он туда вносится, э, то есть не, не засекречен ничего. Второй вариант бывает, когда, если дело засекреченным является, то он все равно вносится, и в реестре высвечивается такая пометка о том, что оно засекречено, и нужно просто получить к нему специальный доступ. Но его нету ни не так, ни так, вообще никак. И это несмотря на то, что уже раза три приезжал я в Краматорск, писал, э, ну, кроме подачи апелляционных жалоб, писал всяческие заявление. Приходил и к суде, и к помощнику, и к секретарю с требованием, что все-таки его опубликовали, или дали ознакомиться, или вообще хоть что-то ответили. Но, ну, понимаете, ни, ни ответа, ни привета. Вот Вообще, пока что. Скажите, а на подставе каких данных вы убили апелляционную скарму? Я вам скажу, вы не поверите. Значит, есть видео, где в руках этот приговор держал, ну, листал глава банка товарищ Пышный. Угу. Вот. И путем остановки видео несколько страниц удалось увидеть. Вот на основании этих данных апелляционную жалобу и подавали. Я разумею. Это была публикация на каком-то ресурсе. А что, что что, простите. Страна ЮА, и после этого... зам генерального прокурора Єнів обіцяв притягти до кримінальної відповідальності тих, хто публікував. Ой, я останній, извините, не розслухав просто, що ви сказали. Я сказав, що була публікація перша на ресурсі «Страна ЮА», і після цього зам генерального прокурора пан Єнін обіцяв притягти до відповідальності тих, хто опублікував ці э, сторінки ну вот, э, пускай э, э, товарищ Пышного и садит. Но дело в том, что это дело, насколько мне было известно, потому что, еще раз вам повторяю, я неоднократно уже был в суде в там информация о том, что у нас засекречена, нет, оно не было засекречено. И поэтому вот эти э, просто голословные заявления о том, что э, там уголовно ответственно за тот, кто опубликовал, никто его не публиковал, оно засекречено на тот момент не являлось. И уголовная ответственность как раз-таки в отношении этого заместителя генерального прокурора нужна по-хорошему -по -по за э, такого рода заявления и за такие действия. То есть, по всей видимости, судья, как я расцениваю, судья не по своей воле не опубликовала. Ну, она же не сумасшедшая, понимаете? Зразумила. Э, э, скажите, будь ласка, э, прошла информация, что вы подали заяву до АБУ с этого привода. Ну, по поводу пышного, да, по поводу пышного, да, я подал. А, и подал еще по, по поводу судей. А по поводу других посадовых отчет, а, в прокурора Сивато Кулика? Готовлю. А, а, кого? А, Військового прокурора Сивато Кулика, який, а, власне... И Кулика тоже, и Кулика тоже, да. А, добре, Скажите, а за какую квалификацию, как вы считаете, какие правопорушения... Они <решили> Кто uh, они? Вы имеете в виду все? Ну, если есть у вас uh, по кому еще крема, думка, то скажите, по кому я окрема. Давайте, мы вот как поступим. Смотрите, я сейчас, а, чтобы не быть голословным, я вам а, ну все открою. А, Перезвоните, буквально, я думаю, там через полчаса я вам назову даже статьи. З головного кодексу, щоб нічого не забути. Добре, і тоді ще одне питання. Скажіть, ви якось збираєтесь інформувати суспільство про хід судового розгляду вашої скарги? ну конечно собираюсь и, ну конечно естественно собираюсь но если опять же если это дело не будет в действительности позже засекречено тогда уж я не, не буду иметь права разглашать вот. а если оно засекречено не будет каково оно и было до этого в таком случае в таком случае конечно же ну, каждый шаг который будет делать будет, ну, буду стараться освещать его и тогда скажите, еще такое вопросы, извините, что вас застреливаю. Вы подали лицензийную скаргу стосовно лицензийных паперев, как я понимаю? Про реальные деньги мова не идет, потому что... Вы, да, вы понимаете, дело в том, что вот эти вот счета, они были арестованы, так? Значит, что там на этих счетах до конца было, то ли... Э, то ли то ли там чуть-чуть денег, понимаете? Потому что мы же даже не знаем, э, ну, механизма, с каких счетов было списано, сколько было, потому что там где-то были деньги, где-то ценные бумаги. Но если бы у меня был хотя бы перечень э, счетов вот этих вот, ну, тогда я бы вам ответил. То есть все запросы в банка необходимые я сделал. Ну, вот жду от них ответа на следующей неделе. Надеюсь, что они хоть в каком-то виде будут. Просто да, тут просто така справа, що е, нам розказують про спочатку <кій> спочатку казали про е, півтора мільярда, потім сказали, що один мільярд і 200 мільйонів е, ВДП. Але навіть по тим сторінкам, е, які е, потрапили да, у, в інтернет, можна побачити, що там вже більше 400 мільйонів е, цінних паперів. Ну, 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 ну в основном, конечно, это было в ценных бумагах, но э, и, и тут же не о том, что о возврате вы, как они говорят, государство идет То есть, э, то есть э, и на, на самом-то деле все по-другому. Это государство фактически должно было погасить эти облигации внутреннего займа держателям этих ценных бумаг, ну, в частности, вот, точнее, в том числе вот этим вот кипрским компаниям, которых я представляю, и просто они из бюджета не вышли, то есть ни о каком возврате речи не идет, ну, про просто они не ушли. И, судя, я вам скажу такую информацию, может, цирка на цирке, чтобы обвиновать обвинуваченного Рукашкина и бишкого прокурора Влада Кулыка. Ці дві особи на початку 2000-х років працювали разом у прокуратурі Харківської області. Вони дуже добре знайомі і один одного знають. Угу. Ну, це, це для вас така інформація, може, вона вам. Да, да, спасибо. Да там вообще история, там этот, я говорю, Каспин, там как он себя позиционировал, я, что он является на самом деле фунтом и был номинальным директором фирмы, ему же меняется, кроме всего прочего, то есть 205-я статья, это эффективное предпринимательство, и как бы, ну, даже по своему э, статусу, он, если даже гипотетически о каких-то международных схемах очень сложных предположить, то об этом он узнать, естественно, не мог, понимаете? Ну, если бы, по... да. Зрозуміло. А потім он... oh. да, да. Хорошо, все, Добре, вам. Да. За пів години зателефоную щодо кваліфікації да, по заяві в набу. Так, і... да, я зараз сейчас... полчаса, минут 40, от так от. І угу. Угу. я э, наш, э, нашу розмову опублікую на сайті Правдиві новини, вам дам посилання і ви подивитесь. Добре? Хорошо, Пока. спасибо большое, спасибо, так. Да. Угу. Все, до побачення.